Привет, привет! Вы хотите узнать, почему я храню бусы в холодильнике? Девчонки, которые плетут сумки из бусы, вы можете узнать маленький секрет. У меня есть маленький секрет для вас, почему я храню бусы в холодильнике. Хотите это узнать? Подпишитесь на мой канал в YouTube. Там будет маленький секрет. Видео расскажу вам, как и почему я храню эти бусы в холодильнике. Я вам расскажу. Хотите узнать? Подпишитесь. Не хотите, тогда не надо подписаться. Чао!